Друзья, приехала очередная партия леса от компании Златолес. Вот такой вот шикарный лес к нам приезжает. Камерной сушки, влажность от 8 до 12%. Все выстрогано, идеально откалибровано. У доски есть противопожарная фаска, скругление со всех сторон. Это снижает класс горючести леса. Также берем у ребят имитацию бруса. Довольно-таки хорошее качество. Сейчас вам покажу. Вот такая вот имитация бруса у нас в домах. Музыка играет. Красим торцевые стенки, лессирующие пропиткой темного цвета, а боковые стены и потолок всегда беленькие у нас. Качество на высоте. Все хорошо и все замечательно.